Всем привет, ребята! Вы, как всегда, на канале Саша Супер. И сегодня у нас на дегустации ценовая рубрика Да? Я... Если кто-то меня знает, то я из, из канала Легендарный ушел из-за технических проблем. Ну, все подписчики, может подписываться на свой канал, мы заколабились. В общем, у нас есть Кока-Кола! Лимитированная версия со вкусом Орео и Орео со вкусом Кока-Колы. Сейчас будем пробовать. Начинаем с Орео. Открываем. Почекай, то у нас проблемка. Теперь мы пробуем. тут нарисовано, сейчас покажу. Что нарисовано? Да, я дам тебе. Так. Видите, нарисовано логотип Орео звучайный и баночка Кока-Колы. Буду пробовать дальше, потом дам ему. И они опущу пишет ну, я, я ждал всю очень долго, и наконец-то буду шанс попробовать вкус кока-колы и белый крем. Теперь пробуйте, вы описывайте свое мнение. Люто описываем свое мнение. Сейчас мы Люто описываем Сейчас свое мнение. Вин, вин. идеальный дегустатор, вин популярный. Це новый наш дегустатор? Да. да. У меня 300 подписчиков. — подписи ковид. вот вообще... две бутылки кока-колы. Сейчас, ой, это нет, тебе было ну как вкусно. Кажется... Печеньки как будто с кока-колой, а серединка с таким такой привкусом Орео. — Тут и есть два. одна бутылочка и две. Короче, сейчас люто пробую я. Какой-то странный вкус. Да, такой странный. Ну как прысмак полы. Ну и одновременно и орех. Там <ролоса> мне. Мы видео снимаем. Мы видео. Сейчас будем пробовать орех. Ой, кока кого с моря. Сейчас будет. Мы это вырежем на монтаже. Да. Mm. Я умею. мне не нравится всегда кока-кола с такими смаками. Сейчас. Сейчас кину. Сейчас кину. Такие такой сладенькие, но такие... Я не люблю такой кока-колу. Да. Так Сейчас я высловлю свое мнение. Мне так себя, не люблю Кока-Колу своими вкусами, Ну, в принципе нормально. Все. Интересно. Вроде бы Кока-Кола Зеро, но присмак Орео еле чуть -чуть. А сейчас я буду делать комбо. Напиточек. Это вообще-то Орео. Читается. Ну давай. кока Зего Ориа, Лимитед эдишн Ориа. Мы это выразим на монтаже. Пофиг. Ну тут написано Зего Сага. Ну Орио Лимитед эдишн. Что будет комба? Легендарная комба с Кока-колой. Тут даже она написана Кока-кола. Это намного вкуснее. Ну, я сейчас попробую. Комбо. Комба намного вкуснее. Ребята, какая же это прелесть. Вкус... Опять в надпись Кока-Кола. Так, хоть вы, возможно, У и не видите, я одну но... а, Давай бери. Я опять в надпись Кока-Кола. Вот бери. Очень вот, здорово. На богатое смачнище, да? И mm -hmm. сейчас ты будешь пробовать все комбо. Все! Как ты пробуешь комбо? Кусаешь и запрываешь. Я тебе на богатом Это моя печенька. Всем, ребята, пока. До скорых встреч. Yeah. С вами, как завжди был команда саша супер можно так я их называю ну, вообще-то я даже не утром ну, ладно. Ну, ладно и всем пока вы были на канале саша супер и подписывайтесь кстати за